Мне кажется, очень круто упражняться для того, чтобы наладить хорошую связь и ориентацию в музыкальном пространстве в ладах и их красках. И попробуем эту мажорную песню спеть в миноре. If I should stay, I would only be in your way. I would only be in your way. I'll think of you every step of the way. I'll think of you every step of the way.